в порядке, он словом пределе. Завязал он с газетой тесьмой. Друг мой золото моет в артели. Получил я сегодня письмо. Тонет злато и на топорище. Что ж ты скис, побледнел и паник? Не боись, если тонешь, дружище, значит, есть и в тебе золотник. Почему-то возникают в памяти слова Достоевского. Человек наиболее живет в то время, когда он чего-нибудь ищет. Почти наверняка Федор Михайлович имел в виду поиск чего-то нематериального, смысла жизни или решения какой-то трудной задачи. А вот охота на вполне конкретный ценный металл. Делает ли жизнь сколько-нибудь особенней или гуще? Для геологов, разведывающих новые месторождения, скорее всего, да. Но наш рассказ будет посвящен людям, которые, строго говоря, уже не ищут. Они стараются. На протяжении многих веков золото приковывает к себе внимание. Попытка логически это объяснить закончится увлекательным перечислением его удивительных свойств. Драгоценный металл устойчив ко многим химическим воздействиям, сочетает в себе низкую твердость и высокую температуру плавления, прекрасную пластичность и ковкость. Так, из 1 грамма золота можно вытянуть проволоку длиной более 3 километров. Кстати, подсчитано, что в каждом литре воды всех рек, морей и океанов растворено 0,02 миллиграмма этого металла. Впрочем, затраты на его добычу из морей, скорее всего, никогда не будут рентабельны, как и расходы на воплощение мечты средневековых алхимиков. Современные ученые могут синтезировать золото из некоторых изотопов свинца в ядерных реакторах. Правда, выгода получается сомнительная. На пару грамм готового продукта уходит энергии на несколько миллионов долларов. Так что приходится добывать по старинке. Хотя в земной коре всех континентов золота тоже чрезвычайно мало, всего 5 миллиграмм на тонну. Получается, чтобы добыть золото, скажем, для обручального кольца, пришлось бы переработать 2000 тонн породы. Но, к счастью, есть месторождения с высокой концентрацией металла, где его добыча требует гораздо меньших затрат. Открытие крупных месторождений золота становились причиной того, что в разные века в разных странах людей лихорадило. Поговаривали, что в Якутии эвенки издавна находили в ручьях и реках Алдана мелкие самородки. Однако целенаправленное исследование Якутии началось в середине XIX века. Забайкальская экспедиция, разведка Российского золотопромышленного общества, Верхнеамурская компания. Кроме того, этот суровый край облюбовали вольные старатели. Золото находили и добывали, но не так много, как хотелось бы. Позднее на этот счет высказались советские исследователи, мол, хищническим планам не суждено было сбыться. Считается, что золотопромышленность СССР зародилась в 1923 году на ручье Незаметном. Тогда за Алданом закрепился имидж русского клондайка. Активная добыча велась здесь и в военные годы. Победа тоже нуждалась в драгоценном металле. Можно сказать, что большая часть жизни старейшего работника артели «Пламя», заслуженного геолога России Аркадия Алексеевича Варламова, прошла под знаком золота. Вместе с репрессированными родителями он еще в младенчестве переехал в Якутию. На приисках здесь тогда трудились многие. Мои родители занимались старательской золотодобычей. С тех пор вся жизнь на этом построена. Непосредственно своей добычей я занимался сам уже. Это в 1942 году. Старались вольные, старались и каторжные. Надо полагать, что работа эта была одинаково физически тяжела и для тех, и для других. Потому что о какой-нибудь технике, способной ее облегчить, можно было только мечтать. Ручной труд. Ручной труд для современной молодежи – это каторжный труд. Кайла, лопата, вот эта тачка, вот такая же тачка. Только тогда на нашем прииске не было железа, деревянные тачки делали. Делали деревянные приборы, проходнушки и мыли. Вместе с тем работать старателем было престижно. Во-первых, это хорошо оплачивалось.
А во-вторых, давала дополнительные, говоря современным языком, бонусы. Вот и председатель артели «Пламя» Виктор Михайлович Меркулов, а он живет в Якутии с рождения и повидал на своем веку немало старательских поселков, отмечает, что советские золотодобытчики не только располагали деньгами, но и имели реальную возможность их потратить. Надо сказать честно и добросовестно, в 1944 году, когда мы приехали на Тарканду, на прииске Спокойном даже был ресторан. Я помню, ходил туда за пончиками, за булочками, за кулебяками, посылали меня. Снабжение было исключительно в золотоскупках. Были магазины государственные, которые на совзнаке продавали товары. А были магазины для золотарей, где только на бонны торговля шла. Вот там товара было до чертовой матери. И шпиги всевозможные, колбасы всевозможные. И американские, и советские. Такие, сейчас я в жизни не увижу такой колбасы, как была обычная баранья колбаса, залита жиром в бочке. Ей 1000 лет ничего не делалось. Она салом полностью залита, как мерзлая там в этом сале. Вот. Кожаные пальто, всевозможные одежды такие красивые, кашне всякие разные. Я удивлялся, некоторые старатели так разодеты были, любо поглядеть. Снабжали во время войны прииска не совсем плохо по отношению ко всей стране. Уже в 1943 году шли продукты по ленд-лизу, американские, и они шли на прииска. Надо было золото в стране. И было нормальное обеспечение. Ну как нормально? Нормально по тем временам. Не голодовали. Кроме того, чересчур строгого контроля над старателями не наблюдалось. Никто не бегал за ними и не заставлял сдавать самородки. Но даже в таких, казалось бы, вольготных условиях преступность на почве золота не произрастала. Вот если я уже в 4 классе учился, сестричка работала у меня с судьей-секретарем, я такие уголовные дела читал, но не связанные с золотом. Просто хулиганство, просто нападение, просто побеги и потом убийства. Вот такие дела я сколько угодно читал. А чтобы связано с золотом, я такого никогда не помню. А что воровать, когда у каждого сколько угодно его было? Никто не таился, все спокойно мыли и сдавали в кассу. Кто не хотел сдавать, держал дома. Хоть килограмм, хоть 2. Когда надо, пойдет что-то приобрести ценное. Пошел, сдал. Виктор Михайлович, что называется, потомственный горняк. Он продолжил дело своего отца и старшего брата. Окончил Алданский техникум. У него имеются свои разработки в слюдяной промышленности. Проекты шахт, трубопровода. В Нерюнгри он переехал 15 лет назад. К тому времени у него уже был опыт руководства артелями «Центральная», а также «Эныкчанская» в составе крупнейшего треста «Джукджур-золото». Там, в Усть-Майском улусе, располагались целые старательские поселки с постоянными жителями, магазинами, больницами, школами. В середине 90-х все запасы золота были отработаны. Поэтому большинство поселков постепенно прекратили свое существование. Решением правительства республики Эныкчанскую артель реорганизовали и переориентировали на разработку россыпей в Южной Якутии. Несколько десятков сотрудников перебрались на новое место. Причем это были представители далеко не только административного аппарата, но и работяги. Сегодня это, как говорит Виктор Меркулов, настоящий золотой фонд предприятия. Со мной приехали оттуда 22 учредителя из 56, которые были в артели Эныкчанской. 22 со мной приехали сюда. Вот этот костячок и позволил мне сразу же, как только я стал видеть, что жить дальше не на что, создать новую артель. У нас была арендованная техника, но была и собственная техника, уже восстановленная своими силами. На вот этих полуразбитых бульдозерах мы начинали работать. Первый год мы добыли что-то чуть больше 50, около 60 килограммов. А потом ежегодно повышали, и уже через 3 на 4 год мы уже вышли на полтонны, и потом выше, и до 700 добычу поднимали. Естественно, все это стало возможным благодаря тому, что у меня очень хорошие, надежные специалисты, толковый руководящий персонал.
Они вместе прошли через многие испытания. Собственно, переезд на новое место, непростые первые годы работы артели. Начинали с 80 килограмм золота в год, а потом доходило и до 700-800 килограмм. На вакантные места набирали рабочих уже здесь. С техникой аналогичная ситуация. Кое-что привезли с собой, остальное приобретали. Техники было мало, очень даже мало. Производственная база вообще отсутствовала. Пришлось начинать все с нуля. Вплоть до того, что даже помещения конторы не было. Вот. Снимали помещение в Беркоките, первое время жили, затем уже оборудовали здесь себе контору, в Нерюнгри. Работали здесь очень большие предприятия, в это время мощные. Значит, Золотинка, Амга. Добывали каждое предприятие больше тонны. Но это были монстры, так скажем. Мы приехали в мелкое предприятие, будем говорить так, и начали добычу, значит, с 11 килограмм в год, в сезон. Первое время огромную помощь нам оказала артель «Золотинка». Машуков Владимир Федорович принял нас как своих друзей. И, значит, все буквально, что нам надо было, мы брали то в долг, то за спасибо дружеское, как у старателей водится. Дебютом артели «Пламя» на южно-якутской земле стал участок Кабакта. На сегодняшний день он уже отработан. Сейчас старатели предприятия ведут добычу одновременно на 3 месторождениях. Первое, самое старое – Тимтон-Южный, участок Встречный. Он, можно сказать, ровесник артели. У него позади много успешных сезонов, в течение которых не только золото добывалось, но и сам участок постепенно обустраивался. Однако назвать его совершенно беспроблемным нельзя. Участок сложный. Находимся прямо в речке Тимтона, ведем разработку. Как паводок, так у нас всегда получается. Тяжело добывать оттуда золото. Топит нас бывает. И техника такая, не скажешь, что старенькая. За счет кадров мы выезжаем. Есть, к примеру, такие, как Коростаян, Коваревцев, Мисяков. Это которые в основном занимаются восстановлением этой техники. В этом году приняли нового слесаря Борща, тоже неплохой. Если дальше будет работать, тоже будет нормально. Коллектив собрался неплохой. Горные мастера хорошие вообще. Струченко, Ануфрий, Игнатов, механик Загоруйко. Вообще участок такой стабильный. Ситуация с половодьем в этом году для Встречного сложилась критическая. Речка поднялась на 3-4 метра, размыла дамбу, снесла промывочное оборудование, насосы, емкости с топливом. В общем, весь инвентарь, кроме тяжелой техники. Это, безусловно, добавило работникам хлопот и отняло время. И все же с заданием на этот сезон старатели справились. И на момент, когда велась съемка, уже готовили полигон к следующему заезду. В данный момент у нас на нашем участке сейчас работает цвет артели. Гена Петров, вот на старом ДЭТе уже, который отработал свои 1000 раз. Кулик Леонид Анатольевич. Да, в общем, даже всех вспоминать неохота, потому что все старые кадры у нас здесь, наверное, и помрут. В самом деле на Встречном, да, собственно говоря, и на других 2 участках работа ладится исключительно благодаря специалистам. Техника везде одинаковая, одинаково старая, прошлого века. Если и удается что-то приобретать, то не часто и не всегда новое. Купили буровую технику, занялись разведкой месторождений, приобретали и сами делали новые приборы с более качественным улавливанием мелкого золота. В условиях, когда одни и те же машины должны верой и правдой служить на протяжении многих лет, решающую роль играет человеческий фактор. Так что приходится всеми мыслимыми и немыслимыми способами поддерживать в боеготовном состоянии то, что есть. Сейчас в активе артели эксплуатируется 29 единиц тяжелой землеройной техники.
и 18 единиц малой землеройной техники, которая позволяет нам держать план золотодобычи в пределах 500 килограмм, плюс-минус 100. Ну и в основном это техника, конечно, российского производства, износ которой составляет 80% парка. Но благодаря хорошим кадрам эксплуатационного персонала, ремонтного персонала мы ее поддерживаем и выполняем план золотодобычи. Главный механик артели «Пламя» Анатолий Рютин по заявкам механиков участков снабжает передовую запчастями и деталями. А там уже умельцы творят настоящие чудеса. Важно, что многие из них работают по несколько сезонов кряду, поэтому особенности характера и уязвимые места машин им хорошо знакомы. Следовательно, водители аккуратнее ездят, а ремонтники умеют не только вернуть к жизни, но и провести своевременную профилактику. Вот что реставрируем, что достаем. Да. Катки навариваем, ленивцы, сегменты. Дизеля по возможности сами все делаем. Дизель. Также ходовую часть. Ремонт делается с нуля. Берем любой узел, вышедший из строя, и восстанавливаем его целиком и полностью. Единственное, что только не можем его потом покрасить. Остальное у нас все работает. Все оборудование у нас работает. Техника работает. В этом можете убедиться сами, проехав на полигон. Эта мастерская – наглядный пример того, что, будучи оторванными от цивилизации, занимаясь маркой, работой, люди все же тянутся к прекрасному и окружают себя творениями великих художников, хотя бы репродукциями. А в случае чего эти картины, помимо душевного покоя, могут принести вполне конкретную практическую пользу своим владельцам. Быт у нас налажен, все у нас хорошо. Вот можете сами убедиться. Вот эти произведения искусства, так сказать, доставлены из Беркакита, каких-то буквально лет 10 назад. Репин, бурлаки. Дальше, там уже невозможно прочитать, что за произведение и кто автор. Но, сами видите, и тяга к искусству у нас есть, и тяга к работе. Так что, вот. А если уже не хватает, допустим, материала на прокладочку, то искусство идет во благо артели. Сезон в артели начинается в марте с крышных работ, а непосредственно к добыче золота приступают обычно в конце весны, начале лета. Труд старателей – это движение от очень большого к очень маленькому. Миллионы кубометров горной породы, тысячи кубометров золотоносных песков, сотни килограмм чернового концентрата и драгоценные килограммы благородного металла. Как видим, золото запрятано так же хорошо, как смерть Кощея в сказке. Помните? Игла в яйце, яйцо в утке, утка в зайце и так далее. Весь процесс сначала начинается со съемки золотосодержащего концентрата. Бригада съемщиков едет на полигон, на промприборе делает съемку. Весь золотосодержащий концентрат упаковывается в контейнер, пломбируется и доставляется на ШОУ – шлихообогатительный участок артели старателей «Пламя». По получении контейнера происходит сначала процесс грохочения. Это разбивка золотосодержащего концентрата на классы. После этого класс плюс 2, минус 1, минус 2 идет на лоток, класс минус единица идет на концентрационный стол. Может показаться, что молодежи в артели не так много, 25%, но она все-таки есть. В условиях неудержимого стремления абитуриентов на юридические и экономические факультеты это на самом деле немало. Тяжелый физический труд большинство молодых людей, видимо, пугает. Но многим предприятиям трудяги с умелыми руками очень нужны. Артель «Пламя» недостатков в подобных специалистах пока не испытывает. Видимо, держатся на опытных и проверенных временем кадрах. Коллектив у нас постоянный, почти. Есть текучесть небольшая, в основном постоянный. Коллектив у нас великолепный. Ребята работают очень давно. Хорошо работают. Есть у кого поучиться, выделить. Ребят могу. Кого? Карастояна Дмитрия Степановича, Комаревцева Валерия Михайловича, Мисякова Сергея Леонидовича.
Ну и, конечно, есть на участке специалисты, работу которых оценивает или смакует каждый обитатель старательского поселения. Повара, они ведь тоже стараются. Стараются, чтобы было и сытно, и вкусно, не казенно и разнообразно. Так как энергозатраты у золотарей велики, то меню должно быть высококалорийным. На завтрак, к примеру, помимо традиционной молочной каши предлагают еще и мясной суп. На праздники и дни рождения могут побаловать тортом и домашним печеньем. А вот в обычные дни старатели никогда не капризничают и не просят приготовить чего-то особенного, что, по-видимому, и свидетельствует о достаточном количестве кулинарных изысков на их столах. Работа у ребят трудная, тяжелая, 12-часовой рабочий день. Кормить надо хорошо. У нас 5-разовое питание. Каждую неделю нам привозят кисломолочные продукты. Это творог, сметана. Берут сами, накладывают, сколько кто съест. Ассортимент у нас разный. Все, что можем, то готовим. Вот, выпечку всевозможную делаем, блинчики, чебуреки, беляши. Все. И с мясом, и с творогом. Булочки каждый день. И выпечка на ужин тоже разная каждый день. На участках артели «Пламя» постарались создать максимально уютные условия для жизни, насколько это, конечно, возможно в глухой тайге. В каждом деревянном бараке обитают по 4 жильца. Внутри все тоже очень аскетично. Кровати, тумбочки, столы – только самое необходимое. Но есть телевизоры со спутниковыми телеканалами, DVD-плееры, связь, даже интернет и скайп. Это не только и не столько для разнообразия досуга, но прежде всего, чтобы иметь возможность в любое время связаться с руководством. Круглые сутки для ночных и дневных смен топятся бани. На всех участках они добротные и практически новые. Работает прачечная. Постельные принадлежности, спецодежда выдаются и меняются регулярно. Артель практикует постоянную подписку на газеты и журналы. Почта не задерживается. Кроме того, замечено, что в последние годы старатели стали получать больше посылок от родных. Хотя понятно, что подобный одомашненный быт настоящим домом вряд ли станет. И все мысли золотаря все равно будут где-то вдали от полигона. Да о чем он думает? О доме, наверное, думает. А больше о чем можно тут думать? Ну, о работе, естественно, уже делаешь автоматически. В основном о доме. Ближайший к городу, 12 километров от Иенгры, участок Сельдигир. Он же считается образцово-показательным, поэтому показывает его лично председатель артели вместе с начальником участка Николаем Славом. Первый год участок добыл 176 килограмм. Было и легко, и тяжело, крыша очень большая, но ребята постарались, все вроде бы сделали. Второй год план был 200 килограмм. Сделали 206 килограмм. В данный момент третий год, тоже вроде бы время, план сделать есть еще, обязаны, сделаем. Николай Васильевич – начальник крепкий и конкретный. На участке у него дисциплина и порядок. Быт налажен, в домах старатели прибираются сами. На территории участка была замечена и теплица, в которой, как выяснилось, тоже все растет. Да и холодильник явно не выглядит сиротливым.
Так как зимой здесь никто не живет, то скот держать нет возможности. А вот поросят в мае для сельдигира покупают. Питаются они отходами и комбикормом, так что к концу сезона участок сам себя обеспечивает свежим мясом. Питание в этой столовой, как и во всех остальных, пятиразовое и сбалансированное. Каждую неделю сюда завозят сметану и творог, а овощи и вовсе из меню не исчезают. В общем, если и есть сложности, то опять-таки с техникой, которую, допуская оговорку по Фрейду, работяги называют то российской, то советской. Российская техника хорошая, конечно, в таких условиях выдерживает. Ну, на импортных, конечно, я не работал, не знаю. Вот на советских, да, но они хорошие, ну и ломаются, но ломаются, делаем мы. А делаем благодаря вот Николаю Васильевичу, Славу, запчастями, чем там. Все есть у нас здесь. Пока наработаем хорошо, нормально. На сельдигире тоже кадры решают все. И они же все ремонтируют. В целом в артели приезжих и местных работников приблизительно поровну. Есть иностранцы, например, с Украины и Белоруссии. Хотя нынче нанимать их стало хлопотней и дороже. Создается впечатление, что целой организованной группой из года в год приезжают работники из Мордовии. Подобная клановость, похоже, идет участку впрок. Хочется представить одного из лучших наших тружеников Николая Валентиновича Мужикова. Значит, он уже 10 лет трудится в артели представителем мордовского народа. У нас тут целая плеяда самых лучших мордовских сынов. Без них ни одно доброе дело не делалось на этом участке. Значит, Николай Валентинович пришел работать водителем. Сейчас, по сути дела, он является первым помощником начальника участка. Любую самую трудную задачу всегда ставят перед ним, и он ее решает, с успехом решает. Ну, рабочий день начинается, как говорится, на смену едем уже 6:30. А остальные вот перестановки, что это заранее делается, вот за день, завтра площадка готова, чтобы за день переставиться. С утра вырезался, а вечером уже к вечеру запуститься. Приходится все, и запчасти возить, и насоски переставлять. Одним словом, старатели. Кстати, династия в артели «Пламя» – слово незабытое. Это только на первый взгляд может показаться, что трудятся в таких местах временщики. На самом деле многие остаются верны предприятию и даже вовлекают в него родственников. Так за своим отцом Григорием Галаганом последовали 2 сына и дочь. Также работают 3 брата Николаевых. Нередки случаи, когда на заработки приезжают отцы вместе с сыновьями. Так, наверное, легче преодолеть тяготы отшельнической жизни. Главная сложность ее, при условии, что тебя не напрягает необходимость вкалывать по 12 часов в сутки, психологическая. Это как полет в космос на полгода. Каждый день одни и те же знакомые лица, соседи со своими привычками и особенностями. И ты прекрасно понимаешь, что никуда от них не скроешься. Но способы сгладить душевный дискомфорт есть. Фирменный рецепт от Николая Васильевича прост. Нужно черпать силы в природе. Вот это вотчина начальника участка Николая Васильевича Слав. Несмотря на то, что это самый сильный начальник участка, самый трудоспособный и умеющий найти с коллективом общий язык, несмотря на это, вот за лето он вырастил вот такую целую галерею, целую теплицу, что ли, цветов. Все засажено цветочками. Настолько он любит природу. И мы с ним, и бывает, и на охоту иногда ездим, на рыбалку. И вот такая тяга к цветам просто поразительна для этого громадного мужика, который может только работать. Как будто бы попал домой к себе, на дачу. Оно так и есть. На 7-8 месяцев это дом. Да, это дом родной. Сегодня утром проснулся, все цветочки мои в снегу полностью. Думал, все, морозом побьют. Нет, живые. Значит, да, будем жить.
Третий участок носит название Комагин. Артель «Пламя» совсем недавно, весной этого года, высадила здесь свой первый десант. Поэтому трудности, которые возникали во время начала работы, были связаны прежде всего с обустройством таежной жизни старателей. Когда мы заехали на территорию этого участка, то строение было мизерное. Вот. Но, тем не менее, мы разместили 45 человек, буквально через неделю приехало 45 человек. Тяжело было, конечно, там приходилось и в 2 яруса строить кровати, и тесно было. Ну и можно сказать, что поселок начали строить с нуля. Стена жуткая, конечно, была. Вот. У нас стоял один вагончик. В одном вагончике мы сами жили, в другом вагончике ребята кушали, и тут же мы готовили. Холодно ужасно было. Дровяную печку я уже не достала, но стояла одна конфорочка, и вот на этой конфорочке нужно было каким-то образом и завтрак, и обед, и ужин все сготовить, плюс ко всему. Ну, встречный нас выручил хлебом, они нам хлеб присылали. Вот. Потом у нас началась эта эпопея с лепешками, жарили 1,5 месяца мы с Андреем лепешки эти бесконечные. Ну, старались ребят кормить горячим 5 раз в день. Обязательно, потому что очень холодно на улице, и жили они тяжеловатенько, так тоже холодно везде было. Поэтому потихонечку вошли мы в ритм, потом начали строить нам вот эту вот кухню. Привезли оборудование с Кабахтана наше старое, плиту здесь мы нашли уже, духовку привезли, начали хлеб печь. Андрей у нас хлеб хорошо очень печет, замечательно. Вот. Ну и так потихонечку мы приноровились к оборудованию, к этой новой кухне своей. Уже она вроде нам родная стала. Между прочим, это единственный из 3 участков артели, в столовой которого не царит матриархат. Во всяком случае, мужчина-повар есть только здесь. Итак, все, что нужно было старателям для жизни и трудовых будней, построили. В обязательном порядке оборудовали медпункт. Врачи живут на всех участках, могут провести первичный осмотр, оказать неотложную помощь, а в случае необходимости сопроводить пациента в больницу. Кроме того, предрейсовый осмотр, пусть даже в такой глуши, никто не отменял. В непростой схватке с наводнением, которая угрожала и этому участку, все сооружения и постройки удалось отстоять. Безусловно, это заслуга профессионального коллектива, собранного для работы на этом участке. Комагин хоть и самый молодой, но кадры здесь весьма опытные. Есть и свои ветераны. Как развалился Союз, так и наша артель 15 лет назад, развалилась на 2 штучки. Мы приехали с Виктором Михайловичем в Нерингри. На протяжении вот этих 15 лет потихоньку мы стали на ноги. Мои коллеги, ИТРовский коллектив, который у меня на участке, профессионалы высокого класса. Все без исключения. Особенно Георгий Сергеевич Топоровский, который очень энергичный человек и очень много вложил. Да это, можно сказать, основатель, будем говорить, если можно так сказать, артели, «Пламя». Вот, хороший специалист. Отдельное спасибо Гармаеву, Александру. Я что-то сначала как-то не поверил, когда человек, обычно плотники приезжают, то у них какой-то свой инструмент, он приехал с голыми руками. Но тем не менее, он построили участок. Хочу сказать отдельное спасибо Дуванову Алексею Викторовичу, который, зная, специалист свое дело. Если подвести итоги, то для первого заезда в Комагине сезон отработали нормально. Правда, пришлось завершить добычу чуть раньше срока из-за нехватки емкости для топлива. Тут надо отметить, что Комагин – самый дальний участок. Путь к нему лежит через глубокую речку, глухие леса, таежные мари, и добираются до места как минимум 2 видами транспорта, один из которых – вездеход, так называемый танк. Машина устрашающего вида, но, как выяснилось, не безграничных возможностей.
нам повезло вдвойне. Во-первых, с погодой. Вынужденная остановка в тайге совпала с последним теплым деньком бабьего лета. А во-вторых, с водителями, которых не испугаешь, соскочивший с танка и застрявший в трясине гусеницей. Ну а что, обычная рядовая ситуация. Лопнул трак, разулся. Хорошо, на пару шли, а один бы до позднего вечера кукарекал, пока кто-нибудь не подошел бы, типа медведя. Не поздоровался бы. Ну а так, погода нормальная, комаров нет, можно работать, обуваться. Просто техника уже свое отходила на грани, как говорится, списания. Вот и ездим так, работаем. Так как подъездных дорог к участкам нет, то завоз туда людей, бесперебойная доставка горюче-смазочных материалов, оборудования – это задача не из простых. Здесь важно слаженное взаимодействие подразделений с отделом снабжения. Работой по обеспечению золотарей всем необходимым занимается заместитель председателя по общим вопросам Елена Литвинова. У нас огромная, база снабжения, на которой работают наши ребята доблестные. Это Панков Сергей Николаевич, он же является у нас водителем нашим, работает на Тадану на машине и также помогает нам в погрузке наших материалов на наши участки. По заявкам участков составляются списки, чего и сколько нужно купить. Это не только запчасти и продукты, но и вспомогательные материалы, спецодежда, постельное белье, бытовая химия. Поставщиков выбирают и местных, и из других уголков России. Главное, чтобы устраивали цена и качество. Обычно зимой получают контейнеры с товаром. Важно, что абсолютно все, включая питание, старателям предоставляется бесплатно, из зарплаты не минусуются. Поэтому работники едут на сезон уже примерно представляя себе, сколько получат осенью. Один трудодень оплачивается в размере от 1500 до 2000 рублей. Понятно, что те, кто работает на тяжелой технике, получают больше. Задержек в артели не бывает, скорее наоборот. Заработанные деньги выплачивают задолго до реализации намытого золота. Поэтому претензий к бухгалтерии со стороны коллектива практически никогда не бывает. Работу бухгалтерии своей могу назвать отличной. В ноябре прошлого года была произведена документальная проверка работы предприятия. Работа признана хорошей. Хочу выразить большую благодарность своим бухгалтерам за то, что хорошо работают, за то, что хорошо относятся к своим обязанностям, как говорится, по-человечески. Это и рабочие артели могут отметить, а также руководство предприятия. Первое хочу сказать о своем заме. Чупина Виктория Викторовна. Работает на предприятии с 1996 года. Самая маленькая у нас, молоденькая, но ответственная. Веселая девчонка, развеселит, подбодрит, поддержит. Бухгалтер расчетного отдела Слава Наталья Ивановна работает с дня образования предприятия. Можно сказать, что мы с ней вместе с Азов на этом предприятии. Добросовестно относится к своим обязанностям. Нет у нас проблем с выдачей заработной платы, с получением авансов, с расчетами налогов от заработной платы. Работу могу назвать на плюс. Елена Николаевна Наумушкина, бухгалтер материального отдела. Работает на предприятии с 2002 года, но нельзя сказать, что молодой специалист, потому что уже как бухгалтер со стажем, и также человеческие отношения к работе. Также никаких претензий предъявить не могу. Программист предприятия Зуфар Галимов. Работает в бухгалтерии относительно совсем недолго, это где-то 2 года, но тоже очень довольный, спокойный, уравновешенный, всегда подскажет, поможет, грамотный специалист. Число сотрудников из года в год варьируется. В этом году их 240, а женщин всего 20. Часть из них трудится на участках, в столовых, остальные работают в административном корпусе предприятия. В этот дом на окраине Нерюнгри артель перебралась осенью 1995 года. К зданию пристроили веранду, засадили цветами уютный дворик, соорудили кормушки для белок. Они здесь чувствуют себя отнюдь не гостями. Центром композиции стал небольшой, но свой памятник. Еще один экспонат привезли несколько лет назад из тайги в подарок городу, но его почему-то не приняли. Так что локомобиль пока дожидается своего часа на задворках. Вот эта паровая машина была на Кабактане, мы ее вывезли сюда в подарок городу. Такими машинами с шахт поднимали золото, вернее золотосодержащий концентрат.
Сейчас, конечно, техника другая, и объемы золота примерно такие же, как были раньше. Раньше добывали 1,5 тонны за год, а сейчас мы 500 килограмм, но другой техникой. Техника, конечно, изменилась, хотя по-прежнему требует к себе повышенного внимания со стороны сотрудников. Сменяются и месторождения, которые осваивает коллектив артели. Старатель ведь профессия кочевая. В одном месте закончили, перешли на другое. Но еще меняются и правила, по которым государство общается с золотодобывающими предприятиями. И таким маленьким артелям, как «Пламя», все эти новые законы не всегда идут во благо. Прежде всего, это оформление разрешительной документации на производство горных работ. Это, как правило, от момента твоей заявки на месторождение начинается толкотня, начинаешь делать горные отводы, земельные отводы, потом начинаешь делать проект, потом начинаешь экспертизы этих проектов проводить всех буквально. Короче говоря, от начала до завершения проходит 2 года. Это вот самый главный тормоз. Ну и второй главный тормоз – это страшно дорогие цены на приобретение новых месторождений. Я бы дал опытным старателям, которые уже, мы же исправно платим налоги, мы в казну даем приличные деньги. Я бы давал, как было раньше, по принципу, во-первых, региональный принцип, что вот здесь я работаю, здесь я получаю месторождение. Иначе не должно быть. Государственного способа практически уже не осталось. Все везде коммерческое и старательское. И самый эффективный способ – это старательский, понятное дело. Но получать трудно месторождение. Старателей, как правило, свободных средств бывает очень немного. И на эти деньги никогда, когда стоит небольшое тонное месторождение, порядка 40-50 миллионов, мы просто не в состоянии. И кроме этого, по требованиям сегодня Роснедр, мы должны иметь двойной запас еще денег на счету. Такого ни у одного старателя никогда не было и не будет. Поэтому новых месторождений нам приобрести не удастся. И понемножку будет затухание. В ближайшие 2-3 года артель прекратит свое существование из-за того, что нечего будет работать. Столь нерадужные перспективы и огорчают, и в то же время удивляют. Артель «Пламя» за все годы своего существования зарекомендовала себя как стабильное, крепкое предприятие. Она исправно платит в бюджет города солидные налоги. План по добыче всегда выполнялся, а чаще перевыполнялся. Вдобавок, это одно из немногих золотодобывающих предприятий, с которым работает Гохран России. И данный факт говорит сам за себя. 2 года назад банки прекратили нас финансировать. Все банки боялись финансировать, потому что очень много раз разваливался артелей. И боялись пролететь на нас. Надо же приличные деньги давать, а потом возврата нет. Вот тогда по инициативе Путина наш президент Штыров ездил в Москву, и они договорились, что лучшие предприятия, которые гарантийно должны рассчитываться, будут предъявлены в Гохран для проверки. Они проверят все документы, если подходят. Ну и вот наша артель, конечно, прошла. И вот уже мы уже 3-й год с ними работаем. Беспроцентно получаем кредит. И в годы, когда дела шли в гору, и теперь, когда будущее туманно, руководство артели очень живо откликается на чужие просьбы о помощи. Помогают школам, больницам, спортсменам, инвалидам. 4 года назад фонд «Меценаты столетия» отметил золотой грамотой работу артели в области благотворительности. Этому, наверное, не стоит удивляться. Сильный должен помогать слабому, а «Пламя» – это бесспорно сильная артель. Во многом благодаря своему руководителю. Виктор Меркулов – заслуженный горняк Якутии, горняк России, ветеран труда Якутской ССР, обладатель ордена Дружбы народов, высочайшей награды России орден почета и многих-многих других наград. Но главное, он не только горняк с острым чутьем к своей работе, но и человек чуткий к проблемам своих сотрудников. Из бульдозеристов Петрова Геннадия Георгиевича, Штакал Николая Александровича, Кирплюк Михаила Ивановича, Кирплюк Сергея Ивановича, 2 брата, давным-давно работают у нас, молодцы.
Мезина Виктора Константиновича, Угодникова Ивана Анатольевича, Гагина Ивана Павловича, Полковникова Юрия Николаевича, Перелыгина Игоря Васильевича, Сульдина Михаила Григорьевича, Кричкина Степана Александровича, Ананьева Виктора Игнатьевича. Среди слесарной группы самородки наши Голубаев Иван Петрович, Радаев Александр Николаевич, Коростаян Дмитрий Степанович, Аникин Олег Николаевич. Из водителей Мужиков Николай Валентинович, Николаев Роман Александрович, Макаров Владимир Григорьевич, Шмарин Виктор Васильевич. Обязательно следует отметить кормилец наших лучших поварих артели. Это Кисаева Ивета Знауровна, Ануфриева Раиса Ивановна, Горковенко Раиса Ивановна, Челюканова Татьяна Владимировна. Они по несколько лет уже кормят нас, некоторые из них по десятку и больше лет. Это золотые руки у женщин, все они стряпают и пекут, и торты даже делают на участках. Молодцы девчонки. Бессменными и мощными руководителями коллективов являются у меня Никорич Василий Дмитриевич и Слав Николай Васильевич. Слав Николай Васильевич начинал с бульдозериста, затем горным мастером, затем начальником участка. Вот уже более 15 лет руководит участками. Очень работоспособный, энергичный, любит порядок, дисциплину. Замечательный руководитель. Это таких редко поискать, вернее найти можно. Горнадзор, непосредственно, которые руководят процессом, мастера. Это Стрюченко Анатолий Владимирович, Топоровский Георгий Сергеевич, Ищенко Андрей Васильевич, Дуванов Алексей Викторович, Ануфриев Александр Григорьевич. Вот такие золотые люди. Среди сварщиков стоит отметить Нургалиева Георгия Мубараковича, Мармуша Александра Михайловича, Чауского Сергея Викторовича и много-много других хороших парней. Но время ограничивается, поэтому я очень коротенько скажу. Вот благодаря этим замечательным людям я уже где-то выражался, что это не только золотой фонд артели, но и Якутии, и даже России. Это люди, которые делают свое дело настолько эффективно и грамотно, что, несмотря на то, что мы не обновляли техники все эти годы, работаем на старье. Одна машина у меня работает с 1978 года до сих пор. Это Caterpillar немецкий. Запчасти ищем, где попало, по всей России. И он до сих пор работает. А остальным более 15 лет бульдозерам. Хотя срок их работы 6 лет до полной амортизации. Это все благодаря вот этим людям. Вот и сейчас Виктор Михайлович больше всего обеспокоен тем, что станет с его коллективом. Мало того, что это профессионалы с колоссальным опытом, так еще и дружная, практически семейная, хорошо сработавшаяся вместе команда. Жалко, конечно, на такой минорной ноте заканчивать свою маленькую речь. Но это так, и я постараюсь сохранить весь коллектив до самого конца и вовремя предупредить, чтобы люди успели куда-то определиться. Это очень богатый, хороший коллектив, который везде найдет себе применение. Но пока они хотят работать с нами, потому что у нас наиболее комфортные условия для них. Водители, бульдозеристы, гидромониторщики, электросварщики, токари, электрики, крановщики, мотористы. Приехав в тайгу на месторождение, все они становятся старателями. Это нелегкий труд и нелегкие деньги. Поэтому случайные люди, а такие попадаются, быстро перемалываются и отсеиваются. Остаются самые крепкие, такие, которых не тяготит непролазная глушь, однообразие быта, монотонная работа и еще что-то такое, от чего иногда щемит в груди. Они остаются, это значит возвращаются. И на 2-й, 3-й, 5-й сезоны они остаются, значит они старатели, настоящие. С
Спасибо, дорогие люди, за ваш труд, за ваше усердие, за вашу добросовестность, за ваше бесконечное проживание без семей и без детей по 8 месяцев в году. Спасибо вам всем, мои дорогие старатели. Виктор Михайлович у нас, мы его очень любим. Ну, конечно, и он тоже у нас однолюб, потому что мы уже скоро 25 лет вместе. Это только, как говорится, у меня 25 лет, а все остальные работники, и главный геолог, главный инженер, у них уже, как говорится, стажу быть вместе побольше. Ну, вообще он у нас чудесный человек, чудеснейший. Он переживает за нас, он нас любит, и мы, конечно, любим, понимаем его. Ну и надеемся на то, что если сколько мы пробыли вместе, значит, еще должны быть вместе, поддерживать друг друга, понимать, уважать. Ну и, конечно, хотим, чтобы он еще на долгие годы возглавлял наше предприятие. Один из самых старших у нас председатель артели Виктор Михайлович Меркулов. Заслуженный человек, который поднял и поддерживает нашу артель. Под его руководством я уже 17-й год работаю. И он меня не обижал, и всех людей не обижает. Ну, в основном большое ему спасибо. Прекрасный председатель за то, что мы, дай Бог ему здоровья, потому что только он может поставить на место нас всех. Если бы не председатель, то этой артели давным-давно не было. А так, пока есть председатель, у нас постоянно стабильная артель. Постоянно люди получают, никто не обижается. Одним словом, председатель – это человек. Ну, основная заслуга нашего председателя Виктора Михайловича – это сохранение коллектива. В течение 15 лет, по сути дела, из 15 артелей осталось только 3. И в этом я вижу основную заслугу Виктора Михайловича, который сумел сохранить коллектив, сумел поставить его на выполнение плана золотодобычи, выплачивал вовремя зарплату, не то что вовремя, а на второй день после выезда, что, в общем-то, нигде в артелях не применялось. И народ верит, любит его и надеется, что он и дальше будет также работать, и народ будет с ним. Папочка, теперь от себя. Хочу поздравить тебя с окончанием нашего этого сезона. Благодаря твоему старательскому опыту, благодаря твоей интуиции, благодаря твоей хорошему, мирному, доброжелательному характеру мы твердо стоим на ногах. Хочу пожелать тебе крепкого здоровья, благополучия в нашей семье, и чтобы ты еще долгие-долгие годы работал, был счастлив, и чтобы, я не знаю, что можно еще тебе пожелать. Мы тебя очень-очень любим. И от всей своей семьи я желаю тебе только здоровья и всяческих благ.